Друзья, всем привет! Меня зовут Полина, и сегодня немного необычное место для моего канала и, в принципе, для моей жизни. Мы находимся на кухне. А это значит что? Что сегодня я буду показывать вам несколько рецептов. Напишите вообще потом, понравится ли вам эта рубрика. Если да, то у меня... Не сказала бы, что я тот человек, который любит постоянно что-то готовить, какие-то новые рецепты искать в интернете, но определенно некоторые вещи мне нравится готовить. В основном это какие-то сладкие блюда. Вот, если бы вы хотели увидеть дальше рецепты, то пишите об этом в комментариях, и я обязательно вам сниму. Сегодня мы будем готовить что? Сегодня мы будем готовить из яблок. Поскольку на даче у нас в этом году яблочный сезон, и очень много яблок мы собрали в августе и в сентябре. У нас их дома просто пруд-пруди, делать с ними что надо, поэтому сегодня я вам покажу целых 2 рецепта запеченных яблок, а второй, скажем так, будет бонусом, и давайте начинать. Боже, как невкусно пахнет. Скажи, что дачные яблоки намного вкуснее вообще покупных раз в 100. Я похожа на жонглёра. Для первого рецепта нам понадобится 4 яблока, и их мы не будем полностью разрезать. Вырежем только вот небольшую сердцевину и будем добавлять туда начинку в зависимости от наших предпочтений. Вот у меня такие прекрасные 4 большие яблока. Самое главное, когда мы их разрезаем, когда мы прорезаем там сердцевину, это не дорезать, точнее, не дорезать до конца, иначе ваше яблоко развалится, начинка просто вывалится с другой стороны. Перед тем, как начать готовить, не забудьте разогреть духовку до 180 градусов. Разогрели? Но теперь можно приступать к самому опасному моменту этого видео – вырезанию сердцевины у яблок. Огромная просьба – делать это аккуратно и не добавить лишних ингредиентов в этот рецепт. Нам очень важно достать все косточки, чтобы потом они не мешали нам насладиться вкусом получившихся яблок. Вообще, чем они полезны? Запеченные яблоки очень хорошо утоляют голод. Они легко перевариваются и при этом мягко и ненавязчиво очищают наш кишечник, выводя ненужные шлаки и токсины. Итак, у нас получилось вот таких вот 4 горшочка, куда мы теперь должны добавить начинку. Начинку можете выбирать вообще по своему вкусу. Кстати, орехи вы можете раздробить, получится даже еще вкуснее, но поскольку у меня их дома нет, сейчас я буду пользоваться изюмом, я его люблю, меда буду добавлять, и в принципе получится и так вкусно. У меня нет каких-то пропорций, поэтому я старинным русским способом добавляю все на глаз и импровизирую. Стараюсь придерживаться этого принципа и в реальной жизни. Но если возвращаться к начинке, то действительно можно добавить абсолютно все, что угодно. Я читала, что делают запеченные яблоки с творогом, сливочным сыром, курагой, карамелью, овсянкой. Ой, очень долго перечислять, в общем-то, дело вашей фантазии. Дальше сверху я добавляю немного корицы, и вуаля, второй этап у нас закончен. Приступаем к следующему, где нам нужно выложить на противень пергамент и сверху положить наши яблоки. Итак, наша духовка уже разогрелась, и, соответственно, туда мы сейчас кладем вот эти вот прекрасные яблоки, которые уже начинены начинкой. Закрываем все это дело, и мы ставим таймер на 30 минут. За 30 минут яблоки успеют пропечься и снаружи, и изнутри. И пока в духовке готовится первый вариант запеченных яблок, мы приступаем ко второму. Нам нужно разрезать яблоки на дольки, только не делайте их слишком тонкими или толстыми. Нужно нащупать какую-то золотую середину. Здесь мы также удаляем сердцевину у яблок. Процесс в каком-то смысле даже успокаивающий. Кстати, возвращаясь к полезным свойствам запеченных яблок, они укрепляют иммунитет, защищают организм от заболеваний. Особенно это актуально у нас в осенне-зимний период, когда риск заболеть в разы возрастает. Я, например, уже целых 2 раза успела переболеть за сентябрь. Но не будем о плохом. Все нарезанные яблоки мы выкладываем в форму для запекания, предварительно смазав ее маслом, и посыпаем сверху сахаром и корицей. Мне хватило чайной ложки одного и другого. После этого мы тщательно все перемешиваем, чтобы все вот это равномерно распределилось.
и отправляем после на 30 минут в духовку, откуда мы уже достали получившиеся яблоки. Я просто прошу, посмотрите, насколько красивыми они получились. После этого я выкладываю одно из них на тарелку и поливаю все домашним медом, который мне передал дедушка. Уф, боже мой, как это вкусно. Я просто сейчас озвучиваю, у меня текут слюни. А тем временем, спустя 30 минут, я достаю уже готовые яблоки. Они, конечно, выглядят не менее красиво, чем предыдущие. И, конечно же, я как большой любитель кофе не могла не совместить его с получившимися лакомствами. As the birds and trees, and oh, Father Time, it's just to help the mercury climb. La di da di da di dum, tis autumn. It's just to help the mercury climb. Друзья, спасибо всем большое, что посмотрели это видео до конца. Ставьте лайк, если вам понравились все рецепты, которые я вам сегодня показала. Обязательно подписывайтесь на мои соцсети, которые будут указаны в инфобоксе. И также, если вы решите приготовить какой-то из тех рецептов, которые я показала вам, обязательно отмечайте меня в ваших соцсетях. Я буду к себе это репостить и лайкать ваши посты и истории. И буду вам безумно и чрезмерно благодарна за вашу обратную связь. Я желаю вам всего самого наилучшего, мира и добра. До скорых встреч!